Какая себестоимость А ты что, до сих пор не посчитал? Нет. Смотри, короче, тут 3 700 курей, правильно? Например. Вот. Считай на тысячи. Э, нет, давай посчитаем все, что тут. Давай. Есть. Правильно, берем 3 700 курей. Сколько они в день едят? 450 килограмм. 450 килограмм. Почем ты подберешь комбикон? 18 гривен. 18 гривен. 18 умножаем на... Э, на 450, 450. Запомни, 800 съедает за день комбикорма. 800. Теперь берем... Ты ж в курсе, что у тебя курица дешевеет каждый день на 50 копеек? Ну, Знаешь почему, да? Знаю, да Потому но... что ты ее взял, например, в период, когда она начинает нестись, она стоит 250 гривен. А -а -а. Потом ты ее продал уже, когда она отнеслась, по 70 гривен. По ну 70, плюс минус да, запустил. 180 гривен разницы. Потерял. За 360. Так это не 50 дней, копеек, это больше. 50 копеек. А на 360 не снесет? Нет, курица в день дешевеет на 50 копеек. Понял, прикол? За 360 дней ну. она подешевела на 180 гривен. Так она несет 250. Ист. А при чем тут яйца? Курица дешевеет. Ну, за 360 дней. Ну, на 180 гривен. это сколько в день она дешевеет? На 50 копеек. Вот. Ну, дальше что? Надо. Правильно. 180 гривен на курице, короче, вот смотри, 50 копеек в день, да? 0,5 гривна умножаем на 3700. А, ты так считаешь? Вся курица у тебя дешевеет на 1850 в день. В день, ага. Плюс 800 комбикорм. Правильно? Да. 800, 9 950 10 тысяч э -э Свет сколько? Примерно 500 гривен Да, это плюс-минус Плюс 500 гривен свет Плюс 1000 зарплата да, Правильно? Да. Плюс 1000 зарплата Плюс всякие пропойки Еще 500 э -э Плюс 500. одна курица в день пойдет Плюс да, 250. 2, ну, хай, берем 1 да, по линии 250 11700 Разделить на 3000 э -э Не 3 раздели на 2 две... реальных яйца а, если ты сейчас можешь да. продать это где-то выходит э, ну если зря считать зря не 2 800 разделить на 2 800 что-то не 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 подожди что-то мы не досчитали следующее видео